Добрый вечер, дорогие друзья. С вами в студии наш проект Житомир ТВ. Работает с вами Юлия Беляева. И сегодня с вами мы будем говорить о судебной системе города Житомира. Сколько стоит заплатить житомирянам за отстаивание своих прав? И мы поговорим об этом с гостями нашей студии. Андрей Гожий, правозащитник, заместитель председателя общественной организации «Родной Житомир». Здравствуйте, Андрей. Вечер. И Роман Гуртовенко, адвокат, писатель, активист «Партии Воля». Здравствуйте. Добрый вечер. Ребят, мы знаем, что, ну, обывательски понимаем, что судовая система это завязанная прокуратура, милиция и суды. Что же все-таки на самом деле правовая система и как она у нас представлена в Житомире? Какие бывают суды? Кто первый начнет? Роман, да? Ну, действительно, правовая система, судебная система на сегодняшний день достаточно в Украине сложная. И простому обывателю, человеку, который обращается в суды, ему эта сложность может показаться очень огромной. И здесь он должен обращаться к профессионалам, но прежде всего речь идет о суде, что суд должен быть выполнять функции объективного арбитра, а очень часто на практике получается так, что суд эти функции не выполняет в силу очень многих факторов. Я думаю, мы Сегодня о них поговорим. А в целом, действительно, на сегодняшний день судебная система представляет собой суды, которые делятся по специализации рассмотрения дел. В частности, выделены отдельно как административные дела, которые рассматривают споры э, с государством, хозяйственные дела, которые раз, рассматривают споры, что касается предпринимательской деятельности, и общие суды, так званые, ну, по закону они называются э, миссевы, э, местные суды, которые рассматривают все гражданские споры, семейные, э, земельные и, и остальные. Инстанционно есть три инстанции, но есть и четвертая инстанция. Три инстанции проходят всегда, ну, если э, стороны обжалуют э, до конца свои решения, до последней инстанции. Это суды первой инстанции на всех э, уровнях. Э, они представлены, ну, суды, общие суды представлены. У нас в городе Житомире есть два района, они делятся по территориальному принципу. И есть Королевский суд города Житомира, Багунский суд города Житомира, это если говорить о городе. Апелляционный суд, он в общих судах у нас создан один на область, областной суд. Что касается хозяйственных, административных судов, то апелляционные суды этой инстанции, они делятся, строятся по междурегиональному принципу. Ну, например, Хозяственный апелляционный суд, это он представлен Ровенским, если говорить о житомирском регионе, то апелляционный суд для решений, которые обжалуются хозяйственного суда Житомирской области, то это Ровенский апелляционный хозяйственный суд, который находится в Ровно и объединяет несколько регионов: Житомирский регион, Хмельницкий регион, Винницкий регион, непосредственно Ровенский регион. При выборе, куда обращаться, в какой суд, сам простой человек не разберется. Естественно, ему надо помощь здесь специалистов. Но в частности, если говорить о качестве правосудия, вот снова-таки очень, очень большая дискуссия сейчас ведется и в тех законопроектах, которые сейчас приняты за как основополагающие, а их два, то есть инициатива э, там отменить ряд судов, например отменить э, хозяйственный суд, э, оставить э, административный суд и э, общие суды. это если говорить о судах общей юрисдикции, потому что есть отдельно конституционный суд, который представля, представляет конституционную юрисдикцию. Э, ну дальше о качестве правосудия это очень серьезная тема. О котором мы поговорим попозже. Да, да? Да, да, Давайте думаю, дадим да. слово Андрею. Андрей, скажите, пожалуйста, насколько житомирские суды судят честно с вашей стороны? Могут ли житомиряне, вот я в частности, и все в нашей студии доверять житомирским судам? Ну, конечно, доверять вы можете, это ваше право. Но я бы на вашем месте этого бы не делал. В любом цивилизованном обществе суд является способом, способом разрешения гражданских конфликтов, а также конфликтов между государством и человеком. Всем известно, что уровень доверия к нашим судам в Украине является одним из самых нижайших среди всех остальных институций государства. Думаю, Житомир для этого не является исключением. И тем, кто хочет найти правду, в том числе в Житомирских судах, я думаю, он очень сильно разочаруется, и правды он там не найдет. Потому что система, которая строилась за все годы независимости Украины, а также которая списана с советской системы, не, не построена для того и не создана для того, чтобы защитить конкретное гражданина и права человека. Она, она создана для того, чтобы защитить государство от человека. Вот это основная философия наших судов. И с этим вы столкнетесь, что приоритет государства, приоритет денег, приоритет личных судебных, судейских интересов всегда будет стоять перед вашим. Інтересом, як гражданина. Ми послухали спеціалістів, а тепер давайте всі вместе посмотримо наш відеосюжет: Довіряють ли житиміряни нашим судам. Пожалуйста. Як часто ви звертаєтеся до суду? Чи завжди вироки суддів є справедливими та загалом, чи довіряють житомиряни нашим суддям? Для вас буде дізнаватися наша знімальна група. Практично ні. Воно підкупається. Особисто я не знаю, чи можу я їм довіряти. Про це хай. Э... Судять наші правоохоронні органи і ті люди, які з ними стикаються, я в житті з судами не стикалася. Вам доводилося стикатися з житомирським судом? Колись було, так. Да. Скажіть, ви довіряєте суддям? От ви вже мали з ними справу з житомирським? Ну, Взагалі-то я зрозумів, що там казовістика така, така що неможливо довіряти. Житомирським ні, як власне всеукраїнським, тому що я вважаю, що судді на вищих шаблях влади, вони є більш-менш корумповані і вони дуже сильно, так би мовити, інтерпретовані з бізнесом. І лобуть певні інтересних бізнес бізнесових кіл. Ну, в принципі, зважаючи на ситуацію всій Україні, то скоріше ні. Я не стикався, але так апріорі не довіряю. До Житомирських суддів ну, є і порядні люди. ні? Якщо я з ними не мав зіла, то я, звісно, не знаю. Мені не приходилося звертатися за їх допомогою, чи там, як можна звати, е користуватися їхніми послугами, і не хотілося Довіряєте суддям нашим? Ні. А чому ні? Ну така влада, напевно, що воно все це підготувала до такого, що недовіра. Ви подивіться процес Гангадзе, процес, ну, все воно ну. Воно... І це не тільки це не тільки українська влада, це з часів радянської влади. При совєтському союзі суда справедливого почти не було теж.